Ну все. Смотри, ну как? Прекрасно. Бля, вот я сейчас смотрю на нее, тут же реально вот визуально вот этот парадокс корабля Тисея. Она же реально изменилась, и это не та, этот, как ее, Фос. Это же реально уже другая Фос. Она повзрослела, поумнела, стала построже. Ночные хлопоты. Да мне самой в удовольствие. Так, наконец-то можно написать отчет.